Всех приветствую на своем канале. Сегодня у нас очередная посылка с Китая, с торговой площадки Taobao. Здесь у нас находится костюм Деда Мороза, мешок, флешка Toshiba, жесткий диск внешний Toshiba, термос Viomi и LCD кабель для ноутбука Asus. Стоимость вы видите сами на экране. Общая стоимость посылки $114. Доставка составила $23. Посылка шла 17 дней, так как предновогодние праздники и немножко задержка. Давайте вскроем и посмотрим. Так, диск Toshiba 2 терабайта. Флешка 32 мегабайта. Чехол какой-то, наверное. Это чехол, подарок. Вот, чехол такой, да, к жесткому диску. Здесь что у нас? Здесь термос Viomi. Так, борода для Деда Мороза. Кабель LCD для ноутбука. Какой-то чип даже есть. Так, вот еще силиконовый чехол для жесткого диска. Мешок Деда Мороза. Костюм Санта-Клауса. Так, шапка. Вот такая Санта-Клауса, да? Накидка. Костюм Санта-Клауса, верхняя часть, штаны. Шорты, да, наверное, шорты. Так, шапка. И это что такое? Ага, ремень. Такие вот штаники, наверное. Штаники, чоботы. Не, штанник. Нижняя часть. Все мы это вам сейчас продемонстрируем. На этом все. Увидимся в следующем видео и даже перчатки. Если у вас есть какие-то вопросы, задавайте в комментариях. Таблицу с стоимостью и доставкой я размещу под видео. Всем спасибо за просмотр и до встречи в следующем видео.